Город Краснодар, текущий ремонт 300 квадратных метров. Заказчик попросил бюджетный ремонт, чтобы кровля не текла хотя бы 2 года. За это время заказчик должен накопить денег на капитальный ремонт с демонтажом старого кровельного пирога и устройством новой кровли в 2 слоя. Перекрыли материалом фирмы Технониколь Унифлекс ТКП, срок службы которого 15-20 лет. Но так как поверхность неровная, будут стоять лужи, а это сократит срок службы материала.